7 минут я просто втыкаю в закат. И мне в голову приходит фраза «завороженный закатом». Потом я так оборачиваюсь, смотрю на друзей, они там за ручку и так далее. Я такой: держу тебя за руку, ты рядом. И потом смотрю на волны, там звезды, все очень красиво. И пишу у себя в голове: бьются волны под звездопадом, отражаясь в сердце моем сжатом. То есть у меня прям сердце сжалось от всей красоты, от того, что происходило. И бьются волны, отражаясь в сердце. Это то, что внутри у меня все бьется, как волны. И вот из таких вот строчек, из этих 4 строчек я написал припев этой песни, который показывал просто вот мое состояние, мое ощущение на тот момент.